Здорово, друзья! Помните видос? Была вибрация. Вот мы в поисках. Хочу показать то, что вот приора стабилизатор, который был поставлен 7 лет назад, ни хера не совместим с кузовом 11. Это не зазор. Да там даже изгиб такой херовый, я не знаю, он даже не заводской изгиб. Вот 8-й, 16-й. Изгиб его прям видно, он заводской, он глубокий изгиб. И тогда мне тоже был там 10-й стабилизатор, он на 18 мм. Там был такой же большой изгиб. Это, кстати, висовский, оригинал. Это, наверное, все-таки не оригинал. Ну, либо оригинал, ну, такой вот, так себе. Ну, такой оригинал нахер не нужен. И вот одна из причин, то, что вот эта вибрация, когда движок наклоняется от оборотов, и вот бьет сюда. Вот. Ну и плюс по кочкам едешь, прям сильные удары по тоннелю. Ну, в любом случае, этот стаб нафиг не нужен. При условии еще то, что тут есть такие вот растяжечки. Кузов крепкий. Стабилизатор приорский крайне сложно снять. Когда здесь паук, я решил просто это все спилить нафиг. Он мне не нужен вообще. Вот. Его сейчас вытащим без повреждений паука. Но, этот он тоненький, он залетит сюда прям бодрячком залетит. Не знаю, когда залетит. Ну, залетит, куда денется. Если что... Сейчас надо вот здесь вот это снять и опустить вот эту хуйню. Херню. Ну все, спилили, снимается очень быстро. Таким методом. Так, мы от стабилизатора отстали пока что, мы его не ставили. В общем, ослабили эту подушку, завели мотор, прогазовались, и вся вибрация полностью ушла. Полностью. В общем, дело было не в бобине. Дело было не в бобине, стабилизатор, который мы отпилили. Вот. Ну и хер с ним, он все равно набатывал по тоннелю. Вот, и вся вибрация полностью ушла. Движок, да, движок отцентровался. Случалось. Движок отцентровался, и вибрация ушла. Сейчас мы затянем, думаем, все изменится, все будет хорошо. Кстати, мы за эту же вибрацию генератор поменяли. Не, ну там же... Че ты его спрятался-то? Да шучу, конечно. Из-за этой вибрации мы просто начали менять все, что надо было, по идее, поменять. Генератор сдохший. У нас вал вот так ходил, сантиметр, наверное, там люфт такой был, там подшипник просто стерся, хотя он был новым. Стабилизатор наяривал по тоннелю. Эти рычаги были с большим люфтом, и колесо вот так вот дрожало, ходило. В общем, мы из-за этой вибрации здесь перебрали все. Ну, на пользу, четко. Теперь все новенькое. А оно вообще безвыходное. О, опять появился звук, видишь? Говёная подушка. Не оцентровать ее. Женя, давай родную поставим подушку. Сейчас, помолчите. Ты вот сейчас когда вот центральную подушку закрепил, да? Ну, Генератору. Пусть он закрепленный, а те сейчас ослабь опять. боковые. Она сейчас опять на место встанет. Вот теперь что? Она сейчас свое место найдет уже на подушке. Они же эллипсом там отверстия. Блять, а я продулся так немножко. Не, ну зато нашли, причину нашли. Да. Сейчас нет, все. Ничего, пилить больше не будем. Тебя только распилить, блядь. Спилить, купить нового, нахуй. Все, пробуем. Так, она станет сейчас. Все, пошел. Ремень, главное, смотрите. Ремень. Да. А то мы там с Саньком тогда пропилили его. Гейтсовский, блин, оригинальный. Мягко херачит.
херачит. Давай родную вернем подушечку. С мусорки возьмем. Блять, а если вторую еще открутить? Вот эту? Да. Ну, главное, мы открутили-то эту, и, ну, давай то еще. В общем, решили эту подушку снять, поставить вот эту. Она прям вообще мягенькая такая, аккуратная. Вот. А это старая подушка. Ну, и хана, там надрывы. Вот надрыв. Тоже мягенькая, очень мягкая. По мягкости они плюс-минус похожи. А та жесткая прям была. Ну, посмотрим. Да. Смотрите, вот там подушечка. Дубовая. Смотри, сейчас я. Она не прожимается. А это прям, ну, лялечка. Вот мягенькая. Вот так вот берешь, она прожимается. Да. Петушня. Петушня. Он просто по нам скучает. Мы к нему редко приезжаем. Нет, вот это... Здесь 60 с половиной. А там сколько? Выше. Выше. 60 с половиной. Вот, и у нас сразу до стабилизатора стало доставать. Тут в чем прикол-то? Может быть, еще из-за того, что, да, жестко. Это 60. Хреновые, очень хреновые запчасти. Очень хреновые запчасти. Вот так вот санкции влияют, ребята, реально. Вот это, наверное, еще до санкционного. Она у него валялась лет 5, наверное, да? Это вот давно валялась. Ну, по сути, это давно. Вот даже старый, гляди, вот я нажимаю, она мягенькая. Вот. Да, ну лялечка видите, просто. Вот видите, как загибаться? Видите? Да. Попробуй эту загни. Пластик. Видишь, у меня вот эта вот резинка касаться до ребра этого металла, а это нет, видите? Все вот, а тут как пластик, смотри. Короче, тут вот мягенькое ребро, а здесь как пластик. Да. Это реально прям пластик. Короче, век живи, век учись. Так, все поставили. Час икс, да? Все. Все. Перекрестились, помогло. Все, тихо же. Да. Ну вот чуть-чуть есть чуть-чуть. Вот ты, чуть-чуть, это еще вот эту надо менять, паскуду. Ну все, пошли. Не, идем стабилизатор заварим. Пойдем обмывать. Сейчас мы его сварим. Зашкурим на Авито. А что, в трубочку оденем сейчас? Да, и все на. Все. Заебись. Мы вообще, у нас зарплата хорошая, Жень. Чуть что сразу все пилим, покупаем, все новые, да? Ой, ну все, ребята. Вот как мне говорили, в принципе, да, ставить только оригинал, ну либо аналог, но чтобы цена была возле оригинала, либо дороже. Ну и желательно, кстати, ставить эти подушки по отдельности. Одну поставил, завел, ага. Вторую поставил, завел, ага, все хорошо. Все, так легче искать. Ну. Ребят, короче, ставьте подушки мягкие, самые мягкие ставьте. И центральный болт, когда закрутите подушку, заводите, а потом уже крепите эти боковые. Да, чтобы он отцентровался. Он сам, он уже место найдет, когда заведешь, встанет. Это наподобие как кардан. Да. То же самое. С крестовинными. Да, с крестовиной. И с этим, с подвесным подшипником. Да, и это. Вот запомните, вы видите такую подушку, там вот будут облои такие, они по всей России такие подушки, они вот с такими облоями, не берите, просто бегите от них. Кстати, вот она стоит там, такая же, все окей, вот, наверное, она и дает маленькие такие нотки, она там, а вот здесь вот нет, нельзя ее ставить, где генератор. А та ведь этот хорошая, с той стороны, вторая-то она где?
Смотрите, любой стабилизатор крайне сложно поставить, если у вас паук 4.2.1 легкий, то есть длинный. Что нужно сделать, чтобы все это поставилось без геморроя? Ну, кулису можно открутить, но самое главное открутить крепление подушки. Вы потом тянете за паук, у вас вот появляется хороший зазор, и стабилизатор просто пролетает. Вот и все. Это кто будет мучиться вдруг? Потому что ни на ютубе, ни на дзене такого я что-то не наблюдал. Никто не говорил, как это делается. Ну и все, ребят. Так, все на месте. Время, конечно, много ушло. Так, зазоры, смотрите, появились. Раза в 3 больше. Здесь вон вообще много. Все, уже не задевает. Палец тут вот почти пролазит. Тут палец. Здесь раньше зазор был тоже небольшой. В общем, теперь как бы вот так вот ударяться не должно. Все, пап, заводи, сейчас на вибрацию проверяем. Генератор, да. Там все проверяете. Эту же подушку мы отворачивали. Надо нам перепроверить, будет вибрации, нету. Заводи. Все. Все четко. Гзаника. Все. Огонь. Ну все, ребята, на этом все. Вибрация полностью ушла. Здесь вроде ничего уже не стучит. Да, не стучит. Ничего не задевает. Никакого тюнинга здесь уже не будет. Вообще ни в одной моей машине тюнинга уже не будет. Только сток. Все. И то, этот стап, он от 8-ки. Это не 10-й. Но его с лихвой хватит из-за того, что колесо 13-е сможет поднять. Ну, все четко. Все. Всем удачи и пока. Давайте, устали мы. Ссылочки, ребята, будут в описании на всякие ништяки.